Всем привет! Решил записать очередное видео об автомобиле. Как обычно, надеюсь, запишу с одного дубля. Напомню, у меня автомобиль Vesta SV Comfort Winter 1.6, то есть универсал. Сразу о пробеге. Пробег 13 600 почти. Сейчас выбран средний расход по трассе 7,9. Ездил на первое ТО, заплатил 7400. Поменяли масла, фильтры, смазали петли дверей. Ездил к официалам. Дорого это или нет, решайте сами. Но я решил, пока автомобиль на гарантии, ездить к официалам на ТО. Масло, кстати, заливают. Сейчас покажу, какое. Вот такое масло. Синтетика 5,40. В придачу дали 1 литр на подливку. Ну, стоит целое, подливать не требуется. Двигатель масла не ест. Далее. Было приобретено два устройства. Радар-детектор и видеорегистратор. Фирма iBox. Модели видите, да? Стоимость каждого 8000. Что хочу по ним сказать. Радар-детектор. Отличная штука. По трассе выручает. Раньше приходилось пользоваться базами GPS именно камер в приложениях, в том же навигаторе, либо отдельные, ну, наподобие стрелка, антирадар. Постоянно приходилось отвлекаться, смотреть на экран телефона, где там камеры, какое ограничение. Сейчас в этом нет необходимости, тем более, что все эти камеры в основном камеры наблюдения. Реальных радаров по трассе крайне мало. То есть это устройство выручает. Ни одного штрафа не привез. Крайняя поездка была расстоянием 3500 в обе стороны. Ни одного штрафа. Все треноги, крисы, все это определялось без проблем. Видеорегистратор взял специально небольшого размера, чтобы скрыть его за зеркалом, чтобы не закрывал обзор. Также выбрал специально устройство раздельное, не взял комбо, потому что комбо стоит ровно в 2 раза дороже. И если вдруг что-то одно сломается, то придется менять целиком устройство. Тем более, если едешь по городу, радар-детектор в принципе не нужен. Только по трассе. Обычно я его убираю. Далее. Что приобреталось еще к машине? Покупал на зиму липучку Goodyear. Одел на штатные диски, которые шли с автомобилем. Один скат стоил 4500. Думаю, модели не так уж много этой резины. Всем понятно, что это за колесо. Далее. На лето купил диски Фениксы с рук. Брал у человека, который перешел на 17-е. Он поставил с СВ Кросс, штатные 17-е. Эти продал. Я купил только диски. Резина Matador, та, что шла с завода с этим автомобилем. Дисками доволен. Дизайн для меня самые лучшие диски по дизайну для Весты. На 17 переходить не стал, потому что есть мнение, что будет жестче. И владелец, который мне эти диски продал, да, это подтвердил, что на 17-х автомобиль ведет себя жестче. Дальше. Из неприятных моментов. Разбил стекло, скольчик. Если первое поменяли по каско, то здесь пришлось воспользоваться ремонтом. Когда смотрите снаружи, практически ничего не видно. Скол в центре стекла. Если присаживаемся за водительское, такое вот пятнышко. Камера совершенно не передает. Попробую сфокусироваться. Нет. Миллиметров 5-6 трещина.
Снутри все видно, снаружи менее заметно. Ремонт 2500. Стоит такое делать, не стоит, решать вам. Но я для того, чтобы трещина не пошла дальше, решил отремонтировать. Так как стекло пока менять не собираюсь. Если и буду менять, то либо перед продажей, либо после очередных сколов. Так, что еще о машине? Единственный неприятный момент, который появился за это время, при переезде через лежачих полицейских возникает какой-то скрип в районе пассажирского колеса, вот с правой стороны, либо сиденья. То есть непонятно, откуда с этой стороны идет какой-то скрип. Это происходит не всегда, а только тогда, когда машина постоит 2 недели, 3 недели, не выезжая. Если проехаться по луже, скрип исчезает. Подозреваю, что где-то скрипит просто либо какая-то резинка, либо что-то еще. Надо будет разбираться. Но видео посмотрел от других владельцев. Примерно представляю, что это за скрип. Думаю, исправится без проблем. Пока говорить не буду, что это, потому что не уверен. Какие еще возникали сложности, проблемы с автомобилем за это время? Да никаких. По трассе вел себя отлично. Ну, пробег, сами видите, небольшой. Все поездки по трассе, все без происшествий. Поэтому пока что все устраивает. Будут вопросы, задавайте. Всем счастливо. Пока.